Итак, 70 лет. Что мы делаем? Классическая очистка бывает совершенно разная. Я вам хочу так. Я пример привожу всегда мама. Это самый лучший пример. Но она не 70 лет, не 87, но не важно. Она зато доктор наук, фармаколог, токсиколог. Она очень просто делает. Я ей сказал, не нужно уговаривать. Я ей сказал, мама, если ты не будешь принимать артишок, я к тебе на дачу не приеду. Она звонит: Володя, я 6 бутылок артишок выпил, может, хватит? Я говорю, я вам на двоих с отцом вообще-то покупал. Ну ладно, я отцу тоже куплю. Вот это классическая очистка. С возрастом не бойтесь, пожалуйста, камней, которые туда-сюда ездят. Камни от десертной ложки 3 раза в день не уходят. Если при этом случается приступ, связанный с желчно-каменной болезнью, ну извините меня, дорогие. Если вы принимаете продукты вивасан, приступ стенокардии тоже может быть. Это не повод. Но я вам могу сказать совершенно четко, однозначно. Поймите, на бутылке написано, какая разовая доза? 50 мл на родном, на нашем немецко-австрийском языке. 50 мл. Вот 50 мл может стронуть, может спазмироваться желчный пузырь, может быть, там, так сказать, камни взыграть. Десертная ложка – адаптогенная доза. Не бойтесь, Бога ради. Вы никогда не виноваты с самого начала до конца. Это известная доза, которая не вызывает никаких нет. Но вы улучшаете желчевыведение, вы улучшаете, токсины выводите вместе с этим. Старикам лучше артишок, чем что. Почему? Потому что когда выводится большое количество желчных кислот, они омыляют жиры в кишечнике. И получается послабляющий эффект. И наши бабушки и дедушки не знают, какие там сложные всякие таблицы, как ферменты работают, хотя те, кто об этом говорит, тоже ничего не понимают. А они очень просто, они пьют артишок, у них со стулом хорошо, у них перистальтик улучшается. Если при этом вы пользуетесь стимусаном, стул регулируете. Интоксикация уже в раз уменьшается. Я не видел ни одного пожилого человека, в 70 лет это не пожилой человек, я имею в виду старший. В 70 лет пожилые люди там, они все получают позитивный эффект. И как долго? Да Бога ради. 3-4 бутылки не вопрос. Важно, не столько вы принимаете, много. Если вы выпьете бутылку за 2 раза, не надо. Вот не надо. Вот не надо. Поэтому вы потихонечку применяете. Почему? Потому что пожилой человек, он консервативный по своей сути, это нормально. Консерваторы тоже нужны, потому что на них тоже много чего держится. Но они пробуют и чувствуют себя лучше. Мама сказала, что думаешь, я вся такая больная была, сейчас стала здоровой? Да нет. Просто, говорит, раньше как-то а сейчас солнце как-то ярче светит, небо голубое, комфортность, понимаете? Вот это очень важный эффект. Здоровья градации нету. Совсем здоровый, вообще просто никакой, да? Поэтому очистка простая, артишочек, полинасыщенные жирные кислоты. Я еще раз говорю, пока пенсия не кончилась. 2 месяца по одной штуке 3 раза в день, 3 упаковочки уж купите своим родным. Они заслужили этого на самом деле. Они мучились с нами больше. А потом по одной штуке 2 раза в день. Ну, пачка в месяц. Че там? О чем мы говорим? Витаминчики. Ну вы видели за столом, какие там витамины? Какие витамины? И мы такое же едим. А уж Узбекистан и так далее. Я приезжаю в Астрахань, вот здесь астраханцы, наверное, есть, если они не пошли купаться, если есть. Я говорю, слушайте, так хочется астраханского арбуза. Доктор, да вы что? У нас массовое отравление арбуза. Через 2 дня привозят арбуз. Говорит, это проверили, уже ничего там не случилось такое. Эта партия вроде как ничего. Понимаете, как живем? Нужно есть арбузы и думать о том, что артишок, чтобы был рядом, на всякий случай. Кто-то у нас, я не называю фамилии, траванулся арбузами здесь. Было дело? Да. Ну, я вам чего говорю. Понимаете, это про что есть? Очистка простая, не заморачивайтесь, дорогие мои. Обыкновенным артишоком, а ультразащита печени. Ультразащита печени – это надлинная. Ультразащита печени хорошо действует при гепатозах, гепатитах. Я вам говорю очень просто. Для чего это надо? Вот, длинные придумывают, знаете, идущие от сердца слова читают по бумажке на презентации.
Мы тут это вот, идущие от сердца слова. На самом деле, причины очистки очень простые. По литературным данным, по последним литературным данным, люди старше 45 лет до 70% гепатозы различной этиологии. И жировая дистрофия все. Если толстый, к бабке не ходи, не нужно анализы ради анализов. Для чего делают анализы очень часто в поликлиниках? Нет, есть поликлиники хорошие, пусть не обижается никто. Нет, не за деньги, а чтобы не приходил, пока ты не сделал анализы. И вот бабка это ходит и ходит, она в процессе находится. Понимаете, да? Не надо ради анализов. Что тут анализы в 70 лет делать? Нужно очищаться-то. И делать ничего не надо. И речь идет даже не о холестерине. Вообще, я вас очень попрошу, это неправильное отношение. Хороший холестерин, плохой холестерин. У нас в организме все хорошее, даже какашки. Объясняю вам. В каждом из нас по 5 килограмм бактерий. А вы без этих бактерий жить можете? Нет. Это проблема дисбактериоза. Не можете вы без них жить. Да, 5 килограмм в чистом виде. Нет, ну у некоторых есть больше, я знаю. Вы понимаете, да? Но, чтобы вы серьезно отнеслись, это бактерии, такие же клетки нашего организма, как и кожа, как и глаза, как и волосы. Не относитесь с пренебрежением к патологии. Понимаете, да? То есть проблема дисбактериоза очень важна, но мы не умеем даже с дисбактериозом работать. Вот пожилой человек начинает принимать, там, не размешивая косточку грейпфрута, мы знаем, что это такое было, что и тошнило и так далее. Размешивать надо раз. А во-вторых, есть синдром, простите, я шепотом говорю, Херцхаймера. Не перепутайте. Херцхаймера. Что это за синдром? Это синдром, когда очень много микробов погибает плохих, особенно касается актиномицетов в кишечнике, и что получается? И получается у человека осложнение заболевания хронического, к которому он привык. И он говорит, я принимала ваши косточки грейпфрукта, и мне стало хуже. Чтобы этого не было, назначаем одновременно с артишоком. С артишоком. Халява не пройдет. Бесплатное лечение, помните как? Бесплатно лечиться, значит лечиться даром. Нужно полностью комплексно принимать, потому что дисбактериоз – сложное заболевание. Но, опять же, по некоторым литературным данным, до 50 и более процентов дисбактериоза связано с грибами. А если на вас растут грибы, то мы знаем, что грибы растут на гнилых деревьях. На гнилых. Значит, грибы у вас есть не только на ногтях, не только на коже, но и в вашем организме. Отсюда делаем выводы. Чем мы можем бороться с грибами? Чем? Ничем. Кроме косточки грейпфрукта, ну, чайное дерево тоже, но это уже как бы сложный вопрос. Но в кишечнике дисбактериоз у пожилых людей это очень часто. Значит, очистка им и для этого нужна. Позвольте им быть здоровым, они это заслужили. Можно только длительно. Вы понимаете, когда человек длительно принимает, он вдруг начинает чувствовать. Я вам приведу совершенно секретный пример. У нас одна из, которая работает у нас в фирме. Коксартроз. Ну, понятно, да? Вещь такая. Артрит, артроза, вы понимаете, да? Что там этот харпагин? Ну, все харпагин. Ну, это на всякий случай попринимать. Принимает месяц. Волком на меня смотрят. Я скажу, то купи 3 пачки сразу. Купил 3 пачки, девать куда-то надо, принимает дальше. Проходит 3 месяца, он говорит, вообще-то ничего так. А то садилась, задумывалась, вставала, перед тем, как вставать, задумывалась. Но мы все лечение начинаем, мне это хочется очень вам сказать, мы начинаем с регуляции водно-электролитного обмена. Воду пить надо. Берите пример с корейцев. У них продолжительность жизни при очень тяжелой жизни больше. Почему воду пьют? Вода и соль, морская соль. Меняем соль на морскую соль. А у нас как лечат гипертонию? Врачи скажут, меньше воды, мочегонная и соль не ешьте. Я не видел, я разговариваю с директором, с главным врачом санатория Репина, значит, она у меня была в моем отделе здравоохранения, ну как бы, за моей территорией.
Я говорю, вы понимаете, что вы так нужно лечить? Она говорит, доктор, что вы рассказываете? Я на симпозиуме бывала. Я говорю, я в них тоже участвовал. Скажите, пожалуйста, по-честному, один вопрос врачебный, но по-честному, между собой. Сколько человек вы за 40 лет своего врачебного стажа вылечили от гипертонии его? Всем показывают, кто не видел. Делается так, 6 инсультов. Из 6 инсультов, 5 инсультов ишемические. Сосуды ни при чем. Один от разрывов сосудов. Приходит человек, давление как переменный ток, 220 на 127. Ему снижает давление до нормы и вперед ногами на ближайшее кладбище. Организм повышает давление не потому, что это какая-то авария, а потому что что-то не хватает. Не хватает кислорода головному мозгу, воды не хватает головному мозгу, а если у вас 10% воды уйдет за головной мозг, вы умираете. А мы уменьшаем давление. Как у нас грипп лечит? Помните, фенюльки, френюльки, все эти там эти самые фитюльки, бешеные деньги, антигистаминные плюс витамин С. Что мы делаем? Значит, мы ударяем антигистаминными веществами по обмену веществ в коре головного мозга, потому что гистамин там нужен, он участвует. Гистамин не нужен в носу, потому что он вызывает отеки, воспалительные явления. Да? Мы вырубаем мозги, которые должны быть главный штаб по борьбе с инфекцией, и снижаем температуру, которую повысил организм для того, чтобы бороться с вирусами. Вот это наше лечение, типичный вариант. Будем лечить или пускай живет. Короче говоря, очистка стариков никакой проблемы. Просто нужно, чтобы они ей занимались. Регуляция стула, естественно, программа дисбактериоза, и тогда идет хорошо, очень хорошо идет. Очень хорошо.